Всем привет, с вами Акбарс Лайф, и вы попросили меня снять реакцию на новый трейлер фильма Mortal Kombat. Это была игра нашего детства. И скоро выходит фильм Mortal Kombat от компании Warner Brothers. И это была игра нашего детства, где мы все прекрасно помним всех этих героев. Лю Канг, Соня, Джакс, Кан с железными руками, Милена, Шива. Это было очень круто, очень было веселое детство. Все играли в Sega Mega Drive 2, все играли в игру Mortal Kombat на этой приставке Sega Mega Drive 2, который уже не существует. Наверное, может быть, у кого-то она еще завалялась, но прошло очень много лет. Последняя версия, наверное, была в 2005 году. Вообще, сама приставка Sega была знаменита в 90-х годах. Давайте, наверное, уже перейдем к трейлеру, который Warner Brothers выпустил совсем недавно, в преддверии премьеры. Это не совсем тот трейлер, который вышел месяц назад, еще в феврале месяце. Это немного другая, улучшенная версия. Там, кстати, есть разговоры участников проекта Mortal Kombat, всего этого фильма, самого директора, актеров и так далее. Немножечко они рассказывают вкратце про сам фильм, что там будет интересного и как они видят, как вообще проходила работа в целом. И специально для вас я взял более оригинальную версию для того, чтобы посмотреть ее в хорошем качестве. И так как в детстве, когда мы играли в эту игру, там были голоса оригинальные. Но с переводом, после того, когда вышел первый фильм, я уже не помню, когда это было, но лет 15, наверное, назад, он мне не особо понравился, потому что те звуки, которые были в игре, они были совсем другие. Там, где говорилось что-то вроде «Fatality» или «Finish him». Вот эти все звуки, они, ну, очень крутые на самом деле. И озвучка вот этих имен, там, Лю Кан, Соня, Уэйн, ну, то есть они до сих пор в памяти, все их помнят. Так что я решил посмотреть оригинальную версию на английском языке со всеми этими озвучками и звуками. Ну что, готовы? Если готовы, тогда поехали. Throughout history, different cultures all over the world reference a great tournament. That dragon marking? I think it's an invitation to fight for something known as Mortal Kombat. I've always talked about respecting the material and respecting the fans. They all deserve to see their beloved characters elevated to this cinematic height. This really comes across as a powerful experience that we haven't seen before. It's this grounded, dramatic, but violent tale. What is so striking about Mortal Kombat is how expansive the story is. It's epic. We have all the great characters that the fans love. I'm Sonya. Name's Jax. Sonya. That's Kano. I'm Liu Kang. Kung Lao. Lord Raiden. Scorpion. I am Sub-Zero. The interesting thing about playing a video game character is that you have to walk Jack's this line of being rook larger than life, but also making that person real. There's actually rich emotional life behind every single character. Milena. We need to be authentic. You need actors who can perform the actual movements and stunts. Mm-hmm. It's mind-blowing what they do. And I think that fight element that has always been in the game can be brought to life on the screen. And it's not all CG, I promise you. No matter how many of my people you put in the ground, we will not fail. I've always believed that something elegant and beautiful can cohabitate with brutal and primal. All of the detail gives the audience a sense of realism and connectivity to this world. The first time that I started seeing all of these guys in costume, I was blown away. They've completely brought all of these characters to life. This is more than just seeing a movie produced. This is seeing something that I've been passionate about my whole life finally come to the screen. I love working on this kind of international project.
It really represents the Mortal Kombat world. I hope it's both a reward for the fans and a new experience. Don't be fooled that it's just a game. It's more than that. It's cinematic, it's beautiful, there's heart and there's emotion. All those ingredients together, it should be a fun, powerful ride. So enjoy. Get over here! А будет Fatality или нет? Или типа Finish Him? Круто, круто. Вообще крутой трейлер, конечно, на самом деле. Я в шоке просто. Ну, я и так уже немножечко с фильмом ознакомился, где съемки проходили там в Австралии, в США, Австралия, короче, фильм. Ну, и половина съемочного персонала тоже являются австралийцами. Там мы, кстати, знаем, очень много есть талантливых ребят, талантливых режиссеров, актеров и вообще очень много в мире кино Голливуда, в том числе голливудских таких суперстар. Вот. И вообще даже съемочные площадки там очень хорошие. Поэтому надеюсь, он не разочарует, но я навряд ли вообще его смогу посмотреть, так как там, где я сейчас нахожусь, в Молдове, это локдаун. Да и вообще его показывают в СНГ, то, ну, в Москве, в Киргизии, я знаю, показывают. Но вот Украина, там кинотеатры не работают. Молдова тоже кинотеатры не работают. Если вы смотрите меня откуда-то из другой страны, расскажите вообще, показывают ли у вас в кинотеатрах этот фильм. Так как здесь, где я нахожусь сейчас, в Молдове, здесь кинотеатры закрыты. Что, в принципе, очень-очень жаль. Придется лететь в Дубай, там точно показывают. Да еще и IMAX, 4DX, что там у них за кинотеатр. Ну, короче, театры, там кинотеатры, у них очень круто в этом плане. Я его посмотрел, кстати, там 8 апреля официально вообще в странах СНГ, да и в Дубае тоже премьера, но почему-то написано 23 апреля, может быть, это от HBO такая штука, или же, может быть, это премьера будет в Штатах 23 апреля. Короче, фильм действительно должен быть крутой, по крайней мере, напомнить тех персонажей, с которыми мы когда-то сталкивались в детстве, и они у нас вот тут вот остались до сих пор у многих из нас. И на сегодняшний день современная киноиндустрия позволяет сделать очень крутую картинку, высококачественную картинку, которой мы действительно можем наслаждаться. Там, кстати, было указано, показано еще, типа, смотрите, это в IMAX, скорее всего, это будет показано в IMAX, и да, там, как мы знаем, качество очень серьезное. Всем приятного просмотра этого фильма, тем, кто не видел. И здесь мы увидим всех этих героев обязательно. Снова с ними встретимся спустя 30 лет, так как выход примерно игры и вообще Сеги был еще в начале 90-х, там 91-92 год. Так что спасибо всем за просмотр. Подписывайтесь, комментарии, подписки, лайки. Всем спасибо. С вами был Акбарс Лайф. И до встречи. Всем пока-пока. Спасибо. Я люблю вас всех. Обнял, поцеловал. Все. До свидания, ребятки. До встречи. До новых встреч. Увидимся совсем скоро. Чао, бомбиньо. Это что-то новое было. Чао, бомбиньо. Такого раньше не говорил на камеру. Короче, всем крутейшего просмотра. Вообще, те, кто посмотрит фильм, пишите, как он вам вообще понравился. Нет, крутой фильм. Я думаю, будет круто. Я думаю, будет крутой фильм. Окей. Пока.